В Советском Союзе борьба с бронхитом велась с использованием проверенных временем народных методов. Основными принципами были тепло и обильное питье. Это облегчало состояние и ускоряло выздоровление. Одним из самых популярных средств было горячее молоко с медом, эффективно смягчающее кашель. Также активно применялись ингаляции над отварным картофелем или отварами трав, таких как ромашка или шалфей, что помогало облегчить дыхание и откашливание. Для более интенсивного воздействия использовались растирания барсучьим жиром или смесью меда с водкой. В качестве тяжелой артиллерии применялись горчичники на грудь. Неотъемлемой частью лечения были травяные чаи из липового цвета, мати мачехи или корня солодки. И, конечно, важным фактором был свежий воздух, но без переохлаждения. Подписывайтесь, чтобы ничего не пропустить.